Господи, с каким звуком она это делает? Будь здорова, кошка. Да выблюйся уже. Ой. Она дышит. Да она сейчас блеванет, реально. Блевани, давай. Когда они так делают, да, когда... И они так... Блин. Давай, блюй. Я засниму. Что, ты тоже блевать захотела? Господи. Она так чихает. А блевать не хочет. Что с ее хвостом? Что, тебе фиолетово, что ли? Таки вообще на все пофиг. Пока. Что ты в нее кинула? Камушки. Пока, кошка.